Maybe good. Dharma sanushtita pumsam. Dharma sanushtita pumsam. Dharma sanushtita pumsam. Vishvaksena katasuya. Vishvaksena katasuya. Vishvaksena katasuya. Vishvaksena katasuya. Norparayet yadiratim. Norparayet yadiratim. Norparayet yadiratim. Norparayet yadiratim. Shama evahi kevalam. Shama evahi kevalam. Shama evahi kevalam. Dharma sans Dharma svanustita pumsam. Dharma svanustita pumsam. Vishvaksena katasuya. Vishvaksena katasuya. Nopadaye yadiratim. Nopadaye yadiratim. Shama evahi kevalam. Shama evahi kevalam. Dharma. Занятие. Санустита. Санустита. Соответствующее положение. Пумса. Пумса. Людей. Вишваксена. Вишваксена. Личности Бога, полные части. Личности Бога, полные части. Ташу. Ташу. К посланию. Я. Я. Которая. На. На. Не. Утпадает. Утпадает. Рождает. Яди. Яди. Если. Если. Ратим. Ратим. Влечение. Шамаха. Шамаха. Бесполезный труд. Бесполезный труд. Эва. Эва. Лишь. Пи. Определенно. Определенно. Кевалам. Кевалам. Полностью. Полностью. Translation per quote. By His Divine Grace, Sri Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. The occupational activities a man performs according to his own position are only so much useless labor if they do not provoke attraction for the message of the Personality of Godhead. Перевод и комментарий его божественной милости Чи Бхактивиданты Свами Прабхупады. Вся деятельность человека, совершаемая им в соответствии с его положением, бесполезный труд. И цена не пробуждает в нем интереса к посланию личности Бога. Shivrum Vaishnavasya, Shirukam Sagrajatam, Sagnaragratam Vitam Sajivam, Sarvaitam Sarvarutam, Prajitam Sayutam, Krishna Chaitanya Devam, Shinadha Krishna Padam, Sagnaravitam, Shirishakavitam Shah, He Krishna Karuna Sindhu, Jinnabandhu Jagatpate, Gopesha Gopika Kanta Rada Kanta Namostute Tata Kanchana Gaurange Vane Vindavaneshwari Vishwanu Sute Devi Pranamani Hari Priye Vancha Kalpa Talibhyasya Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavneyo Vaishnaveyo Namo Namah Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasati Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So we're very fortunate to have a chance to discuss from these important verses of Srimad Bhagavatam. Итак, мы все очень удачливы, что мы имеем возможность обсуждать эти важные стихи Шримад Бхагаватам. Бхагавад-гита mentions that the devotees like to come together and discuss about the Lord. Бхагавад-гите упоминается, что преданные любят собираться вместе и обсуждать темы, связанные с Господом. And chant the Lord's holy name. И повторять святые имена Господа. So this is all Prabhupada's mercy that he has given us a chance to get an attraction for the Lord.
И это все милость Прабхупады, что Он дал нам такую привязанность к Господу. Previously we had no interest in these subjects. Прежде у нас не было никакого интереса к этим предметам. But by the great good fortune, we've connected with the pure devotee. Но по великой удаче мы пришли в связь с преданными, вступили с ними в общение. So, Prabhupada was asked by one of his disciples, how is it that we've gotten this great good fortune? We're not qualified by birth or anything. И кто-то спросил Шрила Прабхупады, как же мы получили такую великую удачу, потому что мы от рождения не обладали вообще никакой квалификацией. So Prabhupada admitted, yes, I have given you that good fortune. И Шрила Прабхупада согласился, да, это я вам дал эту великую удачу. This is a fact. И это факт. We don't have any right to this good fortune. У нас нет никаких прав на эту великую удачу. It's not something that we have to fight out and then say, okay, now I got the right. Это не то, что, за что мы можем сражаться и потом сказать, ну вот, теперь я заслужил. No one can know God by work. Никто не может познать Бога просто работая. Then if we could know God by just working, we could say, now I've earned God. I have Him. He's in my wallet. И если мы можем познать Бога просто работая, то мы можем сказать, что теперь я уже имею Бога. Он у меня в кошельке. But God is not so cheap. Но Бог не настолько дешев. If you want His mercy, then you have to, you can say, serve Him with love. Если вы хотите получить Его милость, то вы должны служить Ему с любовью. Because Krishna is also controlled. Потому что Кришна тоже может, Кришну тоже можно контролировать. We give the definition of God as the most powerful. Мы даем определение Бога как наиболее могущественного. Six opulences of the Lord in full. Шестью богатствами Господь обладает в полной мере. But one of those is that He's all powerful. И одно из них, что Он всемогущий. But even though He's all powerful, He is controlled by devotional service. Но несмотря на то, что Он является всемогущим, Его можно контролировать с помощью преданного служения. When He was just a child, like these children, the elderly gopis used to control Him by clapping and swaying. Когда Господь был маленьким, вот как эти дети, старшие гопи могли управлять им, хлопая в ладоши. So when baby Krishna saw that these elderly ladies were so devoted to Him, that they were singing His name so purely, He also became captivated and He was swinging and moving His hand. И Кришна видел, что старшие гопи, они настолько привлечены им и так с преданностью воспевают Его имена, что Он в такт этим хлопкам раскачивал руками и сам раскачивался. So although He's the most powerful being, He is controlled by these elderly gopis. И хотя Он наиболее могущественное живое существо, Он находился под контролем этих гопи. Because of their love. Из-за их любви. This is the only way we can know God, by loving Him. Это единственный способ, как мы можем узнать Господа, это полюбив Его. So how do we just discussed this a little bit last night, how do we develop that love by hearing about Him? Прошлым вечером мы немного обсуждали, как мы можем развить эту любовь, слушая о Нем. Therefore, this verse is saying, if we don't get an attraction for hearing this message, then all our work is simply wasted time. И как говорится в этом стихе, если мы не получим привлечение этим посланием, слушание о Господе, то весь наш труд — это простая трата времени. That verse is there also. That all our varna and ashram, if it doesn't bring us to the point of haritoshana, that the Lord is pleased, then it's useful. И есть тоже такой стих, в котором говорится, что если все наши варны и ашамы, они не приводят к тому, что Господь будет удовлетворен, то все это бесполезно. Of course, the hearing and chanting are not the only method of devotional service, but they are the primary, especially in the Kali Yuga. Естественно, слушание и воспевание — это не единственный процесс преданного служения, но они являются главными в Кали-Югу. Because even while we're working or doing something, we can go on with the chanting,
We can go on with the hearing. И даже если мы что-то делаем, мы можем продолжать параллельно слушать и воспевать. Just like we're driving in the car from city to city, but in the car we're also chanting and discussing Krishna Katha. Вот как, например, мы из города в город переезжали на машине, и в машине мы также воспевали и обсуждали, и говорили Кришна Катху. Such a nice thing, you don't have to change your position, just add this Шраванам Киртана Вишну. Такая прекрасная вещь. Вам не нужно менять своего положения, просто добавьте слушание и воспевание Шраванам Киртанам Вишну. Report by Шрила Прабхупады. Комментарий Шрила Прабхупады. There are different occupational activities in terms of man's different conceptions of life. To the gross materialist who cannot see anything beyond the gross material body, there is nothing beyond the senses. Существуют различные формы деятельности, соответствующие различным представлениям человека о жизни. Для примитивного материалиста, не видящего дальше грубого материального тела, не существует ничего, выходящего за пределы чувств. Therefore, his occupational activities are limited to concentrated and extended selfishness. Поэтому его деятельность ограничена рамками узкого и расширенного эгоизма. Concentrated selfishness centers around the personal body. This is generally seen amongst the lower animals. Эгоизм, сосредоточенный на собственном теле, встречается обычно у низших животных. We see it in the children also. Мы видим то же самое и в маленьких детях. It's hard for them to do anything that is not pleasing to themselves. Для них очень сложно делать что-то, что не будет приносить им удовольствие. We don't expect two-year-old child to practice austerity. Мы не можем ожидать, что двухлетний ребенок будет практиковать какие-то аскезы. Just like naturally an animal won't practice austerity. И, как естественно, и животные тоже, они не практикуют каких-то аскез. But 5 years old, and after that, we can start to train the children. No, you shouldn't do this because, and give the reason and so on. Но к пятилетнему возрасту мы уже можем начать учить детей в пятилетнем возрасте, что вот так-то и так-то надо делать и объяснять почему. So then Prabhupada's going to mention that in the human society we have extended selfishness. И Прабхупада объясняет, что у нас в человеческом обществе такое расширенный эгоизм. So he's saying here extended selfishness is manifested in human society and centers around family, society, community, nation, and world with a view to grossly bodily comfort. И здесь в комментарии Прабхупада говорит дальше, что расширенный эгоизм проявляется в человеческом обществе. Человек распространяет его на семью, общество, общину, нацию и мир с целью обеспечения комфорта для материального тела. But the same thing is there, it's just that it's extended. Это та же самая вещь, просто она расширена. I love you because we're the same country, or the same class, or whatever. Я люблю тебя, потому что мы из одной страны или выходцы из одного класса. Or same family. Или из одной семьи и так далее. But we haven't gotten past the point of selfishness. Но мы не переходим эту границу эгоизма. Then above the gross materialists are the mental speculators who hover aloft in mental spheres, and their occupational duties involve making poetry, philosophy, or propagating some ism with the same aim of selfishness limited to the body and the mind. Выше этих примитивных материалистов стоят спекулятивные мыслители, парящие в умственных сферах. Их деятельность состоит в создании стихов и философских систем или пропаганде каких-нибудь измов. Все с той же эгоистической целью, ограниченной телом и умом. Just like communism was an idea given by Marx and Engels, how to adjust society in such a way that everybody will be happy. Как, например, коммунизм, это была идея, выдвинутая Марксом и Энгельсом, как построить такое общество, чтобы все были счастливы. But because it's still on the mental platform, still on the selfish platform, it was not successful. Но так как эта идея была на умственной платформе, на платформе эго, она не увенчалась успехом. In order to really satisfy the self, we have to come above the body and mental platform. Если вы хотите, чтобы что-то увенчалось успехом, то вы должны подняться над уровнем телесного и умственного. Because above the body and mind is a dormant spirit soul.
whose absence from the body makes the whole range of bodily and mental selfishness completely null and void. But less intelligent people have no information of the needs of the spirit soul. Но выше тела и ума дремлющая духовная душа, без которой весь телесный и умственный эгоизм оказывается пустым и совершенно бессмысленным. Однако неразумным людям неведомы потребности духовной души. So this we're trying to understand. That we can meditate on how we're not this body, how we're the soul. Это то, что мы пытаемся понять. Мы медитируем над этим, что мы не являемся этим грубым телом, мы душа. Real intelligence is acting for the benefit of the soul. И настоящий разум это действует в интересах души. Otherwise, when the example is given of the bird in the cage, we're just polishing the cage, but we're not giving any food for the bird. Иначе приводится пример птицы в клетке. Мы просто полируем клетку и не даем никакой пищи птице. The result will be the bird will perish. И результат такой, что птица, она умрет, исчезнет. So that's practically what's happening. People are going farther and farther into the hellish condition of life. Это то, что происходит сейчас. Люди все дальше и дальше погружаются в адские условия существования. But they think they're advancing into civilization. Но они думают, что они прогрессируют, что цивилизация прогрессирует. Because they have motor car, they feel very advanced. Потому что у них есть мотоциклы, машины, они думают, что они очень продвинуты. And cell phone. Телефоны сотовые. They're feeling the high civilization. И они чувствуют, думают, что это пик цивилизации. But if you look at the way they're living, it's very hellish. Но если вы посмотрите, как на самом деле они живут, то они живут в адских условиях. So there's a better platform of existence on the spiritual platform. Но есть лучший уровень существования. Это существование на духовном уровне. So we're trying to qualify to come to that spiritual platform. И мы пытаемся получить квалификацию, чтобы мы могли подняться на этот духовный уровень. Because foolish people have no information of the soul and how it is beyond the purview of the body and mind, they are not satisfied in the performance of their occupational duties. Такие глупые люди ничего не знают о душе и о том, что она находится вне сферы действия тела и ума, и поэтому выполнение своего профессионального долга не приносит им удовлетворения. This question of the satisfaction of the self is raised herein. The self is beyond the gross body and subtle mind. Здесь же ставится вопрос об удовлетворении души. Душа, я человека, вне грубого тела и тонкого ума. The self is beyond the gross body and subtle mind. He is the potent active principle of the body and mind. Without knowing the need of the dormant soul, one cannot be happy simply with emolument of the body and mind. Она является мощной движущей силой ума и тела. Просто удовлетворяя свое тело и ум, и не ведая потребностей дремлющей души, человек не может обрести счастье. The body and the mind are but superfluous outer coverings of the spirit soul. The spirit soul's needs must be fulfilled. Тело и ум всего лишь ненужные внешние оболочки духовной души. Необходимо удовлетворять потребности духовной души. Simply by cleansing the cage of the bird, one does not satisfy the bird. One must actually know the needs of the bird himself. Чтобы удовлетворять птицу, недостаточно просто чистить ее клетку. Нужно знать истинные потребности самой птицы. The need of the spirit soul is that he wants to get out of the limited sphere of material bondage and fulfill his desire for complete freedom. Потребность духовной души состоит в том, чтобы вырваться за пределы ограниченной сферы материального рабства и осуществить свое желание достичь полной свободы. He wants to get out of the covered walls of the greater universe. He wants to see the free light and the spirit. Она хочет вырваться за пределы большой вселенной, чтобы увидеть свободный свет и дух. That complete freedom is achieved when he meets the complete spirit, the personality of Godhead. Эта полная свобода приходит к ней, когда она встречается с совершенным духом, личностью Бога. So we see in the world people are clamoring, we want freedom, we want freedom. Мы видим, что в этом мире люди скандируют: мы хотим миром, мы хотим свободы, мы хотим свободы. Just like here in your city, some time before they had a revolution, right? They wanted freedom. They removed the president. Как, например, в этой стране недавно была революция, и они хотели свободы, и они сместили президента.
What is the freedom? Where is the freedom? Ну, где эта свобода? The same bondage is there. Все те же узы здесь. Old age, disease, death. Старость, болезнь, смерть. Trouble from other living entities, trouble from our own mind and body, trouble from the nature. Приходит беспокойство от других живых существ, от своего собственного тела и ума, от природы. But when we come here, chant and dance together, hear nice philosophy, then we feel this freedom or this happiness. И когда мы вместе собираемся, так как сегодня, и вместе воспеваем и обсуждаем философию, то мы чувствуем счастье. Some satisfaction will come. И приходит удовлетворение. And this satisfaction nobody can take away. И это удовлетворение никто не сможет отобрать. It's like Prahlad Maharaj. So much attempt was to check his devotional servant, but it was impossible. Как, например, Прохлада Махарадж. Столько было попыток прервать его преданное служение, но это было невозможно. If we want to perform devotional service, no one can check. Если мы хотим совершать преданное служение, никто не сможет остановить нас. And if we don't want, nobody can force us. А если мы не хотим, то никто не сможет нас заставить. Prahlad was preaching to his father, Shravanam Kirtanam Vishnu, you should, the best thing I know is worship to Vishnu, but his father wouldn't hear it. Prahlad проповедовал своему отцу, что Shravanam Kirtanam Vishnu, это самое лучшее, что есть, но его отец не хотел ничего слушать. So the boy couldn't convince the father, and the father couldn't convince the boy. И мальчик не смог убедить отца, а отец не смог убедить мальчика. The point is, we have our free will, we have our independence. И здесь указывается на то, что у нас есть своя собственная свобода воли, у нас есть независимость. We're looking for freedom, but here, when we meet the Supreme, then we'll find freedom. Мы ищем свободы, но если мы обратимся к Всевышнему, то тогда мы сможем обрести эту свободу. It's like Narada Muni, he's traveling anywhere he wants. He's not subjected to the laws of material nature. Как, например, Нарада Муни, он путешествует куда захочет, и он не подвержен влиянию материальной природы. In one moment he can go to the Vaikuntha world, then otherwise he can come and to the meet somebody here in the material world. Законы материальной природы, и он может отправиться на Вайкунху и потом вернуться сюда обратно, постречаться с кем-то. So this will bring real freedom. И это приносит нам настоящую свободу. Not some bloody revolution on the street. Не какие-то кровавые революции на улицах. But the whole world wants freedom, we can see. Но весь мир хочет свободу, мы можем видеть. The need of the spiritual soul is that he wants to get out of the limited sphere. Is that it? Yeah. The complete freedom is achieved when he meets the complete spirit, the person. There is a dormant affection for God within everyone. Spiritual existence is manifest in the gross body and mind in the form of perverted affection for gross and subtle matter. Любовь к Богу дремлет в каждом. Духовное бытие проявляется через физическое тело и ум в форме извращенной привязанности грубой и тонкой материи. So real freedom will come when we connect with God, and Prabhupada is making the point that it's natural to connect with God because this is our dormant condition to love God. И наша настоящая свобода появится тогда, когда мы придем в взаимодействие с Господом. И это наше такая настоящее дремлющее состояние. But instead of loving God, we're loving this gross body and material things. Но вместо того, чтобы любить Бога, мы любим всякие материальные вещи. Therefore, we have to engage ourselves in occupational engagements that will evoke our divine consciousness. И наше грубое тело. Поэтому мы должны заниматься такой деятельностью, которая пробудит в нас божественное сознание. But the divine consciousness is there, but it has to be drawn out. И наше божественное сознание есть, но его нужно вытянуть. So hearing and chanting like this will inspire us to become God conscious. И такое слушание, воспевание, как это, оно вдохновляет нас стать сознающим Бога. This is possible only by hearing and chanting the divine activities of the Supreme Lord, and any occupational activity which does not help one to achieve attachment for hearing and chanting the transcendental message of Godhead is said herein to be simply a waste of time.
Это возможно только благодаря слушанию повествования о божественных деяниях Верховного Господа и воспеванию их. А любая деятельность, которая не помогает развить привязанность к слушанию и воспеванию трансцендентного послания Бога, названа здесь пустой тратой времени. This is because other occupational duties, whatever ism they may belong to, cannot give liberation to the soul. Так как все прочие занятия, к какому бы изму они ни относились, не могут освободить душу. Even the activities of the salvationists are considered to be useless because of their failure to pick up the fountainhead of all liberties. Даже деятельность людей, стремящихся к спасению, считается бесполезной ввиду их неспособности обнаружить первоисточник любой свободы. The gross materialist can practically see that his material gain is limited only to time and space, either in this world or the other. Вульгарный материалист может на собственном опыте убедиться в том, что материальная выгода ограничена временем и пространством в этом ли мире или в ином. Even if he goes up to the Svarvaloka, he will find no permanent abode for his hankering soul. The hankering soul must be satisfied by the perfect scientific process of perfect devotional service. Даже поднявшись на Сваргалоку, он не найдет там вечной обители для своей не знающей покоя души. Удовлетворение истомившейся душе может принести только совершенный научный процесс совершенного преданного служения. So we found the right process, there's no doubt. Итак, мы нашли правильный процесс, это без сомнений. But sometimes the mind will rebel. No, I want to try something else. Но иногда ум может восставать и говорить: я хочу попробовать что-то другое. Therefore, we have to be vigilant with our intelligence, not to allow the mind and senses to carry us away. Поэтому мы должны быть иметь бдительный разум, чтобы не позволять уму и чувствам уносить нас прочь. To carry us away from the association of the devotees. Уносить нас прочь от общения с преданными. To carry us away from the serving to Krishna. Уносить нас прочь от служения Кришне. Okay, any questions? Хорошо, какие-то вопросы? Вопрос такой: на каком уровне человек перестает себя отождествляться со своим телом и умом? И ответ такой: конечно. Just like these Muslims are, they're thinking that they're serving Allah. Как, например, эти мусульмане, они думают, что они служат Аллаху. But they're on a material platform. Но они на материальном уровне. So they just create disturbance in the world. И они просто создают беспокойство в мире. So we should come to the second class, Madhyam stage. Мы должны подняться на второй уровень, на уровень Мадхьямы. Madhyam means that we see the Lord in the temple. Мадхьяма значит, что мы видим Господа в храме. We associate with the devotees. Общаемся с преданными. We preach to the innocent. Мы проповедуем невинным. And we avoid the atheists. И мы избегаем атеистов. And we understand that God is in everyone's heart. И мы понимаем, что Господь находится в сердце каждого живого существа. So this is why Prabhupada wanted us to preach. И поэтому Шрила Прабхупада хотел, чтобы мы проповедовали. We preach a little bit, then that will make us stronger on the second class platform. Если мы проповедуем, то мы больше укрепляемся на этом уровне, на уровне второго класса Мадхьямы. Otherwise, we remain on the first class, or the third class platform. Иначе мы останемся на платформе, на уровне, на третьем уровне. Sometimes the first class devotee like Śrīla Prabhupāda, they come down, Śrīla Bhakti Siddhānta Saraswati Thakur too, they come down to the second level for preaching. Иногда преданные первого уровня Уттама, они спускаются на второй уровень для того, чтобы проповедовать, как Бхактисиддханта Сарасвати Такур. But we're trying to come up to the second class level. Но мы пытаемся подняться на второй уровень. So preach whenever opportunity is there.
Поэтому проповедуйте, когда бы не представилась такая возможность. Общайтесь с преданными, когда бы не представилась такая возможность. Don't waste time with the atheists. Не теряйте свое время с атеистами. Unless they're ready to hear, it's wasted time. Если они не готовы слушать, то это просто потеря времени. Just arguing with them. Это будет просто споры с ними. Just like Prahlad and his father, they were arguing, but they never agreed. Как, например, Прохлад и его отец, они спорили, но так и не пришли к никакому соглашению. Therefore, Lord Nrisimhadev, he came to take Prahlad's side. И тогда пришел Господь Нарисимхадев, чтобы принять сторону Прохлады. This is also called argument. Это тоже называется аргументом. Argument ad baculum with the stick. Такой аргумент при помощи палки. Or in his case, not a stick, but with his nails. Но в этом случае не при помощи палки, а при помощи когтей. Okay, anyone else? Еще кто-нибудь? Everybody has to work today? Кому-нибудь надо сегодня на работу? Что происходит с душой, когда покрыты вот этими всеми материальными оболочками, своими привязанностями? Она страдает? Либо она остается счастливой и вечной, и блаженством? Либо она страдает? Она спит или страдает? What happening with the soul under this covering of gross and subtle body? Is soul suffering or what? No, the soul is actually suffering, but it appears to suffer. Вопрос такой: что происходит с душой под этими оболочками тонкого и грубого тела? Она страдает или что-то с ней происходит? Ответ: нет, она не страдает. Это просто кажется. The example is given of the moon. Reflected in a body of water. Пример приводится луны, которая отражается в поверхности воды. No, because the water is moving very slightly, so it looks like the moon in the shadow is also moving. И так как вода немного колеблется, кажется, что и отражение луны колеблется, кажется, что сама луна колеблется. But the moon is not moving. Но луна, она не колеблется, она остается. But it appears to be. Это просто кажется. Sometimes also experience or the coming to the material world is also sometimes compared to a dream. Иногда вот это вот приход в материальный мир сравнивается со сном. So is a dream real or not? А этот сон реальный или нет? It seems to be real. Он кажется реальным. But we can see the sleeping person is moving or is in anxiety or something, but we can see with we're watching him that this is only a dream. There's nothing that he has to be afraid of. Например, спящий человек, он может там как-то дергаться, видно, что он в беспокойстве, если бы мы смотреть на него. Но мы видим, что это просто сон и ничего реального там нет. He's thinking a tiger is attacking him. Он может думать, что тигр его атакует. And he's in so much fear. Он преисполнен страха. Or he's thinking he's embracing a woman. Или он будет думать, что обнимает женщину. And even sometimes there may be some little discharge. И иногда у него может быть эякуляция. But it's a dream. There's no woman there. Но это просто сон, никакой женщины там нет. But it looks like it. Но кажется, что так. So the soul doesn't actually suffer, but it appears to. И душа в действительности не страдает, просто кажется. Anyone else? Еще кто-то? Okay, we have prasadam. Хорошо, у нас есть прасад. Apples. Yes. Apple a day keeps the doctor away. Яблоко в день держит врача далеко. The children can come first. You want to make an announcement? Час так швидко пролетів, слід у серці залишив. Той екстаз від танцю і співу
насетив тут кожну дживу. Бо чого душа бажає? Те, що з Господом єднає. Цей зв'язок нам може дати той, хто зміг себе з'єднати. Той, хто Крішну щиро любить, кожну мить сердечно служить у думках, словах та ділом. Все життя його є ліла. Сам Господь його шанує, захищає і дарує сам себе. Тому лиш він може дати Крішну всім. І щоб скарб цей цінний взяти, треба серце чисте мати. А для цього слід служити, слугу Бога вдовільнити. У поклоні припадаєм, свою шану виражаєм Шрілі Трівікрамі Свамі, щоб частіше і довше з нами міг свій час він проводити і нам шанс давав служити, серця наші очищати та любов'ю наповняти. Шрілі Трівікрамі Свамі Махарадж Кі! Прабхупаді Кі! Прабхупаді Кі! Прабхупаді Кі! Прабхупаді Кі! Прабхупаді Кі!